надо. Я не пишу вот там-то, не вот там-то, они пишут, здорово. Интернет. А потом мы даже можем там не надо, не сидеть. Там такие, только поменьше размера. Да, сюда, сюда. Подойди, мама. Сюда, вот сюда, сюда. Да. Ты его вот пробовал. Да? Я не знаю. Нет? Я дома не даю.
Наталья. Пойдем. Thank you.
Настя залезла. Отойди от края подальше. А как она спрыгнет? Настя спустилась. Я не смогу, вы понимаете? Давайте, спрыгните. Меня погладь. Где Маша? Маша впереди уже? Машка. Все? Я тебе машу, пошли. Пошли. Я думала, ты еще хочешь. Мужчина пройдет.
Сыр. Без 27. Тут 40. 40. Это зайдем, мы просто забудем. Это 10 минут, или хотя бы 5 минут хотела. Наводит, и оно говорит, показывает такое ощущение. Да, есть такое приложение, скачать, наверное.
Пробегите. Я сейчас тоже пробегу быстренько. Как в джунглях идешь, да? Птички поют. Ну это понятно дело, что это специально задумано. Там есть другая дорога? Да? Мы ж потом на нее. О, мы пришли. Они там раз в неделю или раз в 2 недели снимают, очень красиво. Да что? За то, что ты пережила. У меня больше мало. Если тебе будет спокойно, то ты едешь. Ну там прям очень большая территория, там заповедник. Там Я вот это сажу, там
Что, я приеду, на следующий день можем начать. Вот, давайте, звоните, я все читаю. Нормально, отлично. 21 градус моря. 21, нормально. Они там раз в неделю или раз в 2 недели приезжают. Да, стой! Папа, а там мама.